Ответ на этот вопрос точно знает наш сегодняшний герой. В нашей программе спортсмен преподаватель Сергей Кузьмин. Сергею Кузьмину 23 года. Он приехал в Вологду из Сыктывкара. Увлекается спортом с 12 лет. Занимался различными единоборствами и тяжелой атлетикой. И показывал неплохие результаты. Например, на чемпионате России по тяжелой атлетике Сергей завоевал третье место. Потом в университете под руководством Федора Анатолия Григорьевича, первый тренер в боксу я пришел к нему ну и так увлекся в принципе единоборствами все это у меня зажглось но не погасла страсть, страсть, именно в тяжелой атлетике. То есть я продолжаю заниматься. В Сыктывкаре Сергей работал 4 года в детском доме. Сначала воспитателем, потом преподавателем по физической культуре. Когда Сергей переехал в Вологду, то решил не менять любимую профессию и стал работать в Вологодском центре помощи детям, оставшимся без попечения родителей. Я уже знал об этом детском доме, написал сюда, ну, отправил резюме по электронке. Мне ответили, я пришел, прошел собеседование, Дальше все так положено, есть свои требования, там нужно пройти сам минимум, сделать всю санитарную книжку. И Все, меня сказали, а обязанности воспитателя здесь обширные. То есть, опять же, говорю, это семья, и как вот как дома: надо сделать со своим ребенком уроки, надо его накормить, надо знать, где он, что он. Здесь он заболел, то надо подвесить его в медблок. Если он у него Проблемы в школе или в училище, тоже надо знать об этих проблемах, быть на связи кстати, с педагогами, которые там у него есть. Как дома, в общем, это, это семья. Сегодня 63 человека, в моей семье было 11, когда я пришел. Мы работали посменно, иногда сутками, то есть все зависело от графика. Трудности, ну трудности, как и в любой семье, надо, чтобы ребенок что-то выполнил, он не хочет это выполнять в плане уборки или что-то еще. И нужно найти подход, нужно донести для него, что нужно это сделать. И сделать это нужно правильно. Главное найти контакт с воспитанниками. Если нет контакта и это не получается, но это не твое. Если налажен контакт, если чувствуешь, что дети ну, реализуются по твоим руководством, то, я думаю, стоит продолжать. Сергей смог не только завоевать доверие ребят, но и привел любовь к спорту. Теперь почти все воспитанники занимаются здесь физической культурой и действительно любят спорт. Ну, наверное, когда я устроился, сразу Пиши -пиши. и начал. То есть угу. Мне показали, что здесь есть спортзал. Он был немножко другого типажа. Мы начали заниматься единоборствами и просто для кого-то физкультура, для кого-то чем-то еще. И все, и все у нас пошло-поехало, и как бы... Вот, в итоге, я на такой должности и ищу, и все равно упор только на спортивные, как бы, мероприятия. Гордиться есть, ты? чем ребята очень стараются, например, в прошлом году мы ездили, в прошлом сезоне мы ездили в «Сокол» в Мудама Вячеслав у нас занял там второе место. В этом году ребята на чемпионате города Волоби по боксу заняли у меня тоже призовые места. Помимо единоборств мы выступаем в других стилях. То есть по футболу вчера Ермолаев Данил стал лучшим игроком а, среди, среди чемпионатов Балагодского института права и экономики. Призовые места у нас будут в других соревнованиях. Мы ездили под Питер, там был туристический слет. Мы там стали тоже вторыми. То есть исходя из наших возможностей мы пытаемся реализовать. есть возможность выступить, мы обязательно выступим. Если это выезд я думаю, у нас все так скомпоновано получается, что все-таки мы пытаемся и стараемся выезжать и занимаем призовые места. ребята практически все перспективные. Главное, чтобы у них продолжалось это упорство и достижение своих целей. Если ты видишь отдачу и видишь результат, это заряжает. И вот. И эта работа не нравится. Поэтому я не могу сказать, что я пришел, сюда в возраст и пошел домой никакой. Нет, такого не бывает. То есть, -то... Uh -huh, не я бывает. здесь как дома, я не могу здесь встать. Вы же дома делаете какие-то да, ребята, да, вы устали, вы можете отдохнуть. Я здесь также могу присесть, посидеть, почитать, что-то еще сделать, мост лечь на некоторое время, дальше доступить всем обязанность. Да, Поэтому как-то так. Да, Силы, мы же все молодые, мы должны все заниматься спортом. Тогда у нас будет хорошая энергия. Дальше действовать, двигаться. Я все-таки хочу, чтобы ребята выполнили определенные нормативы по определенным видам спорта, завоевали призовые места, и чтобы они дальше, когда уже при выпуске, продолжали заниматься спортом. Чтобы это было у них как в порядке вещей. Образ жизни, который подразумевает под собой не распитие спиртных напитков, там, курение табака или что-то еще, а именно образ жизни правильный, который будет им приносить пользу я бы хотел пожелать им все-таки не лениться никогда, идти к своим целям, если они действительно стоящие. Вот. А все остальное, как бы жизнь покажет, они всему должны научиться, а мы поможем.